Звук готовий, ми можемо починати? Так. Вітаю, мене звати Анна. Сьогодні з нами в студії Віктор Вертило. Представлю для всіх інших: Віктор Вертило на сьогоднішній день звершує служіння священнослужителя, а також обіймає посаду керівника суботньої школи у Київській конференції. Віктор, розкажіть, будь ласка, це складне служіння? Ну, для мене. Ну... Впервые, тому що я раніше цим не займався. Поки не зрозумів. Но вникаю, активно вникаю. Добре, ми обов'язково поговоримо більш mm -hmm. детально саме про суботню школу. Так трошки, щоб познайомитися саме з вами, чи давно ви вже являєтеся священним служителем, чи ви давно знайомі з Господом, так скажімо, ваш християнський стаж. Mm -hmm. ну... Как бы, когда меня спрашивают, когда ты пришел к Богу или как пришел к Богу, то я говорю, меня принесли к Богу. Знаете, как расслабленного, но ну, я тогда был расслабленный, потому что ну, младенец. Детинство, <laughs> да. Дет да, меня мама приносила, потом, наверное, приводила. Ходил сначала в ДСШ, детскую субботнюю школу. А, <laughs> ей, и, такая аббревиатура. А, дяко, да, в подумала, детскую знаете? ходил. Mm -hmm. Потом э, с молодежью был активен. Э, но были свои, конечно, такие моменты, когда я верил, не верил, были опыты, но это очень долго рассказывать. Меня исключили из пионерии, когда-то был за веру. А где-то в 15 лет э, э, подошел ко мне служитель во время служения такого вечера Господня и подносит мне символы, а я на него смотрю, говорю, я, я, я еще не член церкви. Ну, мне я не, чут... можно? Я, говорю, да, я четко понимал, что ну, вечерю принимать могут только члены церкви. И он так на меня посмотрел, говорит, ну тогда уже, наверное, пора. <св> <св> И я, будучи принципиальным человеком, я для себя понимал, что надо что-то сделать перед тем, как принять крещение. И я понял, что надо прочитать Библию. <св> я знал, конечно, много таких детских историй, детскую Библию читал там. Но вот именно с 15 до 16 я за год от бытия до откровения прочитал Библию. И как вот с чувством выполненного долга я принял 16 лет крещения. Абсолютно самостійно. Да. Без тиска, без тисковых да. умовляний. То есть у меня был такой момент, когда я действительно принял, и я понял, что ну, дальше так постепенно все шло. Потому что часто вот слышу опыт, и человек принимает, крещение неосознанно, потом куда-то провалится, потом. То есть вот 16 лет для меня такой был рубеж, и вот я пошел дальше с Богом жить. Прекрасно. Наступный такой важный этап, або виха жития. Как пришло осведомление, что вы будете служить? А вот, вот активность была сразу, еще даже до крещения, потому что в 16 лет принимая крещение, я что-то хотел делать. И в 16 лет меня сразу после крещения ставят руководителем молодежи в общине. А, <это сразу> И, да, то есть я сразу да, понял, что ну, ну, было много молодежи тогда, на тот период. И да, я стал что-то делать активно, молиться, работать с молодежью. Потом меня ставят дьяконом, то есть в общине тоже еще там ответственность одна. Ну, а потом уже я начал говорить проповеди, меня поставили пресвитером церкви. церкви. Uh -huh. Как бы вот такое начало было до такого, ну, официального служения, скажем так, уже, как священнослужителя. Но и в тот момент очень много людей пришло в церковь. Очень много людей пришло в церковь, и священнослужители не успевали. То есть новая, новая, новая община. Потребно не знаю. было больше служителей. Да, сейчас это, конечно, смотришь завистью такой, как это было тогда. И буквально вот просто брали из-за нехватки служителей. И вот меня, при фитера молодого, там, мне 19 лет, 20, дают общину, полностью дают общину. То есть я... без рукопокладания, без всех необходимых этапов, а... без навчания? А... Без навчания, но мне дали как бы рукоположение при фитера чтобы я там мог и вечере давать и так далее как раз вот этот момент я еще женился все это одновременно ну так началось и уже имея общину меня просто потихоньку начали объяснять что вот тебе надо вот отказаться от обычной работы на которой работал тогда и стать служителем я упирался упирался но потом один мудрый человек служитель мне просто сказал ну надо еще одна сакраментальная фраза да и тогда я э, пошел заочно учиться и уже совершал служение еще до того, как начал официально. Уже совершал, поэтому уже началось. Э, ну и так, пробовал разные служения. Вот я и хотела сказать, как раз дякуючи тому, что довольно рано mm -hmm. опинились в громаде, и много было потреб, разноманитые виды служения вам знакомы. І безпосередньо на рівні досвіду, а не так теоретичного уявлення. Як да. скажіть, будь ласка, з суботньою школою? Чи завжди цікавились, не, не знаю, можливо, активно хотілося ну, саме в цій школа, сфері служити? Суботня школа навсегда, як как би, бы, ну, в кожну суботу. Это так, Невідворотній ш... <laughs> елемент служіння. Тому участвувати треба було постійно. Я не вникав, скажімо так, і звині на суботню школу, ні смерть. Я як как би бы в неї варився, проводив. К сожалению или к счастью, у меня в основном был класс, пасторский класс. То есть постоянно новые люди, и это, да. Це, зазвичай, я так понимаю, певни, но такие базовые темы для новичков, да. возможно. Да, так. это базовые темы, но я не касался как бы субботней школы вот по темам, которые у нас ежеквартально проходят. Uh -huh. Не, ну конечно касался, знал и готовил, но вот в основном у меня был пасторский класс. Зрозуміло. дякую. Дуже дякую. Адже у вас прекрасний досвід, вже величезний стаж, розумію, що, оскільки ви фактично від народження, від раннього дитинства в церкві. Сьогодні ви дійсно очолюєте ось таке серйозне служіння. Можливо, воно. Ну, як не, не звучить настільки голосно, як от керівник місійного відділу, тому що ми розуміємо, що ключова наша місія на землі це саме розповсюджувати Божу звістку. А це от вивчення Слова Божого. Хоча ми розуміємо, що от багато цілей, багато важливих таких стратегій закладаємо ми саме в цю частину, який на сьогоднішній день у вас погляд саме на суботню школу, враховуючи всі наші реалії. Скажи ему, а то стан, в якому мы пробываем, а церковь, в якому мы Ну, я как бы по поводу субботней школы понял, что это как бы неотъемлемая часть нашей церкви. И фактически вот нет субботней школы, это можно сказать равно нет нашей церкви. Субботняя школа, она была изначально в 1853 году, если я не ошибаюсь. Прекрасно, дякую там... за историческую домику, Одновременно вот началась субботняя школа, и наша церковь организовалась фактически одновременно. Поэтому сказать, что это где-то вот как-то отдельно нельзя. То есть это фактически моя жизнь, это жизнь нашей церкви, это жизнь наших христиан, тех, кто посещает нашу церковь. Субботняя школа на современном этапе, сегодня, она, так, сегодня она проходит и где-то определенной стадии переживала, переживает, э, но цели остаются те же. Поэтому, когда мы говорим о миссионерском служении, допустим, это одна из частей или одна из целей субботней школы. То есть у субботней школы есть там четыре направления. Одна – это миссионерское служение. Поэтому сказать, что субботняя школа, вот изучение, бытокры, может, да, изучение Библии, Наверное, к сожалению, что вот у нас такая ассоциация сложилась, вот, что субботняя школа – это школа, где ты открываешь как учебник Библию и просто читаешь книгу Библию. Но это одна из, и если только так происходит, то, наверное, это в какой-то степени проблема. К сожалению, люди так восприняли, и оно так получается. Субботняя школа – это больше, это больше. Тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що дещо чи втрачене уявлення, чи може воно трансформоване внаслідок загальних, соціальних історичних тих подів, в яких ми живемо. Ну, от хотілося б як-то не то, що нападать постоянно, що є це суботні школи. Да. Одна из, даже нельзя сказать, что просто основная. А вторая такая цель это спилкование, общение друг с другом. Это очень важно для вообще социума, чтобы мы вот между собой контактировали, общались, поддерживали друг друга в этом одиночестве. Третья цель, вот как раз она уже переходит на такое служение миссионерское. То есть то, что мы прочитали, но ну, даже как в школе, если мы привыкли учебники, то все равно какая-то должна Ребень быть... Ревень практичного да, застосования. Да, использовать. Но ты угу. же прочитал, теперь надо об этом поговорить и рассказать. Угу. Ну и четвертая цель, это глобальная миссия на уровне всего мира, чтобы мы пришли вот к какой-то цели. Есть определенные проекты угу. на уровне глобальной миссии, но, скажем так, наша задача уж, уже в этой цели минимальная, в какой степени, потому что ты просто вот жертвуешь определенную сумму денег, на, чтобы там где-то там так. в Гане или там в Австрии угу. или в Австралии или еще где-то ну, просто построить проект какой-то, да. Угу. Поэтому ну, здесь, да, проблем нет, просто... Яку-то суму передали все. а от перші три цілі должны бути в нашій житті очень активними. Добре, якщо ми подивимось на наші суботні школи по різним громадам нашого міста, принаймні mm. Києва, і просто поглядом таким чітким статистичним цифровим кількість присутніх на суботній школі або кількість присутніх на проповіді. Вона разів відрізняється, і здебільшого я особисто ставила багатьом братам сестрам питання, чому вони приходять на суботню школу. Чи цікавило вас відповіді на подібні питання і чи варто збалансувати, чи можливо це така тенденція часу? Ну нічого, головне, щоб люди почули проповідь моє суб'єктивне мнення, люди в сучасне вони стануться замкнутими. То есть не хочет этого общения, да, не нужно. Возможно, возможно, из за этих ну, гаджетов, я, я не хочу сейчас говорить что-то сильно против, но люди замыкаются в себе, а субботняя школа это все-таки диалог. И она передбачает да. И так? люди, которые вот сидят, они хотят просто, просто послушать. Все а работают, общаются. Там, это. В субботу вот мне хочется сесть, Послушать, пропыль, да, ты, а, тихенько, да никто и, и уйти. Вот мне кажется, это одна из таких, ну, на мой взгляд, ярких таких проблем. А тем более, еще если общение, то тебе зададут вопрос. Вид, а еще да, надо что еще что-то ответить. А это, чтобы ответить, ты должен еще что-то дома прочитать, а дома читать неохота. То есть, ну, мне кажется, что вот такая тенденция. Почти 50%. Вот на, 50 на, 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 мир, на мировом уровне, вот статистика, 50% Людей менше в суботню школу, чи ну з проповіді, свісровні, тобто То есть, це от, в два рази більше приходять на проповіді. Да. Можна це вважати втратою? Це втрата? Я думаю, що да. так. Я думаю, що да. Але ж всі ті самі люди, і які регулярно відвідують суботню школу, і які час від часу, чи можливо взагалі ніколи, тільки тут, скажімо, на другу частину mm -hmm. приходять. Вони читають ту саму біблію, вони прекрасно читають слова Христа, який однозначно прямо без метафор говорить: читайте заради того, щоб знати мене. Це mm -hmm. слово свідчить про мене, mm -hmm. От, ну, тобто мусити знати мене неможливо. Ми вже давно говоримо про те, що лишаючись самостійно, окей, я там інтроверт, глибокий, не знаю в якому ступені я і так якось спасусь, і Бог мені допоможе. Але виходить, що ми втрачаємо не просто, я не знаю вже, як це називати певними християнськими бонусами чи благословеннями. Ми втрачаємо особисто. І це дуже легко побачити, якщо ми проведемо паралель із звичайною освітою, шкільною, вузівською, будь-якою іншою. Чи можемо ми говорити про конкурентність між світською освітою і між от нашим християнським таким нон-стоп? Я знаю, рухом вперед, ну тобто ми вчимося в церкві, це, це факт. Можливо, комусь не подобається саме слово школа, тому що так от за одинадцять 10 років воно так трошки дає відчути. Потім ще з дітьми ми це все проходимо, хто там двічі-тричі, ці всі кола. Але чи можемо пов'язувати ці дві сфери великі, чи можуть вони бути взаємно корисними? Ну, видите, я так понимаю, что э, вот раньше я наблюдал субботняя школа, она шла где-то вот там параллельно, вообще не было связано со светским образованием. То, то есть, выключено церковно внутреннего стекла. Вообще концерна. были разные два направления: субботняя школа и вот светская школа. Э, на данном этапе, но ну, наша церковь она в принципе э, взялась за э, образование. И сегодня наша церковь открывает школы адвентистские университеты да университеты поэтому мы уже начали как-то сотрудничать изучать и все равно нам приходится по закону по принципам по правилам современной скажем так образовательного процесса вот эти и в адвентизме но и субботняя школа параллельно тоже приходится смотреть на методы угу. Поэтому хочешь, не хочешь, оно все равно как-то с этим вот процессом Топ -топ. есть... Приходят вот такие усведомления. Точки так что? соприкосновения, что ну похоже. Да. Да. да, и можно будет, читаю книги, как вот используют современные, допустим, преподаватели светские вот свои методики какие-то. Может быть, что-то можно внедрить в субботнюю школу. Да, есть точки соприкосновения, мы пробуем. Мы пробуем. Отже, якщо є таке усвідомлення, mm -hmm. і, і добре, що воно є, тому що воно відповідає нашому реальному сьогоденню і запиту, скажімо, там батьків, учнів, абітурієнтів, студентів і всіх інших, і відповідно членів церкви, які mm -hmm. усвідомлюють, що доки ми живі, доки ми тут. Нам. Варто вивчати слово Боже. Тобто тут немає якоїсь такої межі, немає випускного класу, немає дипломи, да. який ти рано чи пізно Диплом отримаєш. Там получим, Это... Вірно. Я знаю, що ви на власний досвід вже побували і mm -hmm. отримали реальне уявлення про сучасну суботню школу, mm -hmm. так, наша абревіатура mm -hmm. США. Які ваші враження? Mm -hmm. Чи може цей, скажімо, ось такий підхід? Стати дійсно популярним тим, який можна би було тиражувати, принаймні на рівні Києва, тобто конференції. Ну, якби у мене є такой внегласний, мудрий советник. Так. Он нігде не афішується, це моя жена. Прекрасно. Ми, ми, ми з нею цю сучасну суботню школу і Она говорит, это то. То Тобто вона мені так тихенько это то, допустим, это не то. Їй очень подобалась. Тому що ну, вона має, по-перше, да, давайте ми да, трошки да. уточним. Вона має професійну педагогічну да, освіту, да, і да, це да, погляд да, професіонала. Да, тобто, це не просто ну, дружина, да, ми розуміємо, да, людина, якій довіряєш, яка дійсно має мудрість, проникливість від Бога, але це були слова професіонала. Да, это то. А, ну, как би, Мне понравилось, потому что живо было. Так. Вот, вот эти минуты э, урока всего они были расписаны, когда были разные действия. Тобто разные виды деятельности. Да, для молодежи это интересно, когда. Все задеяны. <laughs> да. Все были э, задействованы, действительно, да использована наглядность. Сегодня это ну, не практикуется. Возможно, учителю лень готовить какую-то наглядность. Або все уважают, что все доросли да. все мы так же все зрозуміло, и да. им не проблема намалювати в своей фантазии. Хотя я вам скажу, что и некоторые вот взрослые, вот, ну тоже везде побывал в субботней школы так наблюдал, некоторые взрослые тоже используют это. И это очень эффективно. Я всегда хвалю, когда люди проявляют вот такую инициативу. Трошки да, больше рубля. Чем, стандарт, чем правда? просто, да, как обычному делу. Поэтому первый такой взгляд мне понравился. Слава Богу. Тебе Сказать приятно. более, скажем так, подробно, мне еще сложно. Я скажу открыто, потому что еще до конца надо понять методику подготовки. Я просто посмотрел, как она проходит. Так. Я не видел, как она готовится. Так. и... В мислях вже з'явилось, як как би бы, це как бы задіяти і допомогти всій молодіжі, тому що все-таки треба признати, що современная суботня школа ну, больше направлена на молодіж. Тобто, це ми говоримо вже про те, що це буде занадто складно вчителям чи не актуально для людей старшого віку. Ну, я пока думаю, что это сложно будет. Складно. Сложно, да, для учителей. Э, тем более учителя, они бывают взрослые, бывают очень взрослые. Так. бывает Бывают с таким менталитетом, который остался, если они были преподаватели в светских заведениях, то угу. у них остается вот это вот заложено, им сложно это переключиться. Ну и ученики тоже, они учились в каких-то заведениях еще там в советское время, скажем, и для них это как-то они, ну может не приниматься как-то у них это, ну это ненормально. Ну мы зазвучай знаем, что реакция людства в принципе по позавеком неважливо на что-то новое. В у нас больше опера, э, трохи більше больше времени прийняття, принятия и еще больше времени полное принятия, а потом все становятся адептами того нового, ну, что -то, еще, скажем, полгода назад ну, откидали и, надо кидали, и Ну Я вам скажу, что вот понятие современная субботняя школа сучасна, а вот, ну, все равно она имеет необходимость просто в каждый час, в каждый момент. И если, допустим, 50 лет назад, наверняка проходила немножко не так субботно. То есть мы адаптировали. Сейчас это современная субботняя школа. Если вот мы на этом уровне пройдет 20-30 лет, наверное, кто-то будет смотреть, скажет, надо еще. Свеча, свои выклаки, свои виды Поэтому она превратится сучасно в обычную субботнюю школу, а потом появится уже у наших детей внуков опять со США. Новая аббревиатура. Чергова, да, субботняя школа. Нам надо подстраиваться, хочешь или нет, под Потому что мы преподаем обществу, а не просто так ради того, чтобы преподать. Верно. Можливо, есть определенные намеры, планы, або стратегии у конференции, с до самого служения субботней школы? Да, есть определенные. Мы недавно провели конгресс, да, прошел субботние школы. Ну и как бы даже на этом конгрессе было понятно, что это был конгресс не для молодежи. Я сразу посмотрел, когда проводил этот конгресс, что не было учителей молодежной субботней школы. Это первый для меня был звоночек, как бы с ними отдельно провести встречу. И вот первое, что у меня в голове, это сейчас собрать всех учителей субботней школы именно молодежных классов mm -hmm. в Киеве. И мы уже сделали, ну так, преднамеренно назначили встречу. В ближайшее время вот она как раз будет. Ну и... Еще два момента таких отметили, я думаю, что в этом году попробуем исполнить, что было выявлено на Конгрессе. Uh -huh. Второй момент – это сделать наглядную субботнюю школу, то есть по видео, вот как мы сейчас записываем, чтобы вот максимально все, что должно произойти на субботней школе, по всем правилам, по таймингу, по сколько должна водная часть длиться, сколько заключения, сколько. Можно тр трошки перебью по таймингу. Ваша думка, сколько моя треватая субботняя школа? 45 минут. А то то вот, вот прям классика, <laughs> классика урока. Не, ну, я вам скажу, больше, не меньше? Я, я вам скажу, что у нас как бы понятно, что есть какое-то такое неприятие предыдущих, скажем так, вообще школы и так далее. Но вот эти 45 минут, над этим работали психологи. А, то это уже выверена такая да, вот категория потому числа. Потому что, ну, больше э, человек просто, это будет э, уже против него работать, У -у -у. он не выдержит больше. Но меньше, наверное, ты не успеешь материал передать. Поэтому Такую, 45 говорить. минут, это как бы, ну, реально нормально. Поэтому мы хотим сделать видео, такую запись. Но я думаю, что это мы сделаем на уровне униона для всего Киева. Ой, для всей Украины, не только Киева, для всей Украины. Поэтому мы ну, в этом направлении будем работать на уровне униона. Но еще в этом году я хотел бы на осень, на ноябрь, мы уже так спланировали, провести миссионерский конгресс. Потому что это действительно, надо признать, слабое место в субботней школе. И в ноябре мы хотим собрать не просто учителей, а вот собрать всех, кто желает вообще быть активным миссионером, миссионером как личного служения, потому что субботняя школа вот отдел он так и называется отдел субботней школы да, и личного вот служения. Служение, да. так, так. Поэтому в ноябре надеемся, планируем как-то вдохновить, показать определенные методы вот в современное время, как можно свидетельствовать, проповедовать. Э, вот, вот это то, что мы планируем в этом году. Дякую. Можливо, менятись, правда, да, может, быть, еще буду меняться, правда, в наследок оновления. Мы не знаем. Да, еще политические обстоятельства. А, такие, еще плюс. Да, ци. плюс. Так, так. Но вот э, направления такие. Сейчас с молодежью поработать. Э, летом трудно будет собрать. Осенью у меня будет встреча с учителями субботней школы э, взрослого. Мы всегда анализируем, планируем. Но ну, это такая встреча. А в ноябре месяце еще один конгресс, но он уже не просто субботняя школа будет, а миссионерский конгресс. Это Бештаки. на этот год вот планы. Щиро дякую. И такие еще особистые, может быть, трошки питания. А какая у вас улюблена частина субботней школы? <laughs> а, но хотел бы напомнить, что субботняя школа – это не 45 минут в неделю. Так, <laughs> Суббот... добре, Субботняя добре. школа – это изучение, общение и домашнее mm -hmm. задание. Поэтому субботняя школа – это ну, может быть, это очень пафосно звучит, я так стал руководителем. Это наша жизнь. Поэтому и то, что среди недели делаем, свидетельствуем. Потому что потом приходим, опять об этом рассказываем. Поэтому вот сказать, когда улюблено, или то, что тебе больше всего нравится в субботней школе, чтобы мы понимали, что это моя жизнь. Ну, наверное, вот тот момент, когда ты делаешь вывод. Uh -huh. И делаешь вывод, когда ты видишь в глазах, что людям все понятно. Разумею. <laughs> да. И вот этот момент ты получаешь вот такое, знаете, ну, маленькое удовольствие. Потому что цель вот удалось достигнуть. Да. Так. Потом тебе все равно приятно, когда ты слышишь, когда тебе рассказывают, там, домашние задания выполнили, как они свидетельствовали. Uh -huh. Ну, это тоже приятно слушать, конечно. Що ні, і що не зрозумів, що саме любиме. Ну, от Процес, процесс, процесі нравится. Так, так, висновок дійсно погоджуюсь, Це така найзмістовніша частина, де можна побачити, наскільки ефективно працює вчитель, mm -hmm. в тому числі. Mm -hmm. Я вам дуже щиро дякую. Бажаю, щоб Господь надихав, благословляв і дійсно служіння суботньої школи в нашій конференції. Розвивалось, щоб була кооперація з сучасною суботньою школою і були хороші плоди. Дякую.